Здравствуйте. Сегодня мы будем говорить о общественной жизни славянского. И сегодня на студии представители общественных организаций. Это сильная громада Донеччины, Екатерина Перик, значит, Валерий Немцов, Майя Гиднесть и Анна Савченко, это Славянская Мрия. И вот все эти э, ваши организации входят в ассоциацию общественных организаций. Ну, давайте поговорим с каждым, познакомимся, Катерини Беріг, давайте почнем. Чим займається ваша організація? Ну, я є представником руху Сильні громади Донеччини, який працює. Це є проєкт центру ЮЕЙ. Головним нашим завданням це є моніторинг дослідження влади. Це стосується як влади вищого рівня, тобто дослідження депутатів ну, Верховної Ради, які працюють у Верховній Раді, так і дослідження того, як працює місцева влада і місцеві депутати. Це є нашим головним завданням, але окрім цього, так як ми живемо в цьому місті, то нам не байдуже його доля, і ми робимо все. Ну, намагаємося робити все задля того, щоб якось його покращити, зробити краще. Ну, і які у вас от уже прийшли От у вас є якісь... Спеціалісти по оценки Ви вот так ну, от, зокрема, у нас от у нашого руху ми працюємо з пільми центру Є. Ми займаємось, ну досліджуємо роботу, і після дослідження ми випускаємо статті. Наприклад, серед останніх це ми досліджували декларації народних депутатів і робили статистику. І там видно ну, трошки неспівбальнення того, як вони працюють, скільки зарплатні, яку вони зарплатні отримують, і їх дуже ну, великі доходи. А у нас славянські. А У нас от, наступним нашим завданням це буде саме дослідження міських рад. Ми вже почали це робити. Зокрема, ми дослідили сайти, ну, в інтернеті є сайти міських рад. І там повинна бути надана вся інформація, яка повинна бути доступною для ну, місцевого жителя для будь-кого. Але вони є ну, досить недосконалими. Тобто людина заходить, вона може як звернутися з якимось питанням, але ну, для цього мало що зроблено. Тобто відповідей на сайті немає? Ну, по багатьох питаннях так немає. І скажіть, пожалуйста, хорошо, зараз зробили одне відслідування, зараз буде слідувати після першого дослідження які шаги да. змінилось? Коли ми досліджували, ну тільки починали досліджувати роботу депутатів, і ем, там ми аналізували їхню відвідуваність, тобто як вони відвідують Верховну Раду, як вони проспросутні на засіданнях чи не працюють чи ні. І після того як ми дослідили, деякі депутати почали. Ну, Більше люди своє місце роботи і діяльність своє покращили, більше почали проявляти ініціативу. Тобто більше поданих законопроєктів, виступів. Тобто вони вони себе більш підконтрольними? Так, так, так. Вони відчувають, що Ну, за ними стежать, і, ну, що mm. mm. ну а в отношении сайта ні, навіть немножко другая история, щоб просто нужно как-то работать вместе как якраз з. С... руководителями сайта и вообще со славянской администрацией? Ну да, ну это сайт ну, не только нашего сайта это, в принципе, всех сайтов относится, у каждого есть какие-то на каком этапе у вас уже это исследование нашего сайта? А, ну, ну, только на початку пока что ну, проводится, ну, мониторится, а потом будет. А, хорошо, заплату. давайте перейдем к следующему нашему гостю, Валерию Немцов мою деятельность. Да, я представитель общественной организации «Честемею». Хотел бы Катерине немножко подправить. У них очень хороший есть результат по поводу секирожа Ярослава, где они отрабатывали именно этот вопрос по его назначению. И благодаря, благодаря им сейчас у нас есть возможность тех видеозаписей, которые были по, по, по голосованию, и других юридических моментов, которые были прослеживались по неправомерным, так сказать, действиям. Вот. Ну, хотелось бы еще сказать, что здесь не все представители ассоциации находятся. Сейчас отсутствуют еще четыре общественных организации, такие как «Красный маг», где мы хотели бы, чтобы они здесь присутствовали, все-таки рассказали о своей деятельности. Они, вот очень, они состоят из психологов и систематически оказывают психологическую помощь. У них систематически есть выдача гуманитарной помощи. Они вот от ООН сегодня пришла к ним гуманитарная помощь и от э, Западной Украины приехала сюда, они тоже будут распределять. Э, ну и в связи с занятостью, естественно, они не попали сюда. Что касательно нашей организации, как бы мы тоже курируем поставку гуманитарных грузов, это от фонда Рената Ахметова, как бы мы выдаем уже практически 6 месяцев, а также занимаемся антикоррупционной деятельностью, у нас есть достижения по прокурору Дружковке Сазоненко Дмитрий, это было ранее. Да. Также мы совместно с ассоциацией разрабатываем планы по восстановлению нашего парка, где у нас уже тоже прошли первые субботники. Вот, по телеканалам показывали, мы систематически обращаемся к гражданам. Вот, цель как бы завести туда малый бизнес для того, чтобы туда попозже подходил и большой бизнес, и наш парк развивался, так сказать. Есть этапы, на которые мы разбили эту стратегию свою восстановления парка. Я могу вам сказать, мы очень задаемся вопросом о трудоустройства переселенцев, которых на сегодняшний день у нас почти 30 Почему тысяч нет? уже. Да, и мы с этим вопросом ездили в американское посольство от имени ассоциации и вели беседы по поводу того, чтобы вот у нас есть в Славянске много разрушенных домов, и если нам помогут дать легкосборные конструкции да, дома то можно будет как раз таки обеспечить рабочими местами наших переселенцев. Но почему это очень важно? Вот по данным, по данным Центра занятости на сегодняшний день свободных мест всего 20, а работоспособных 5200 человек. То есть это, Катастрофически Это много, больше. да. Ну и вопрос в тоже, то, то есть мы поднимали, достаточно как бы не надо больше денег вливать, чтобы накормить большее количество переселенцев, достаточно просто, просто перераспределить ее по категориям, потому что фактически все доноры, которые заходят на, в Украину да, с гуманитарными благами, так сказать, они ориентируется на социально незащищенные слои населения. Ну, скажем, по данным фонда Рената Ахметова, из этих 30 тысяч человек всего полторы тысячи попадает под, ну, под получение гуманитарной помощи. Поэтому здесь необходимо перераспределение. А вот какое-то время даже фонд как бы, ну, не то что прекратил, а как бы замедлил свою работу. Это с чем связано? Сейчас замерили выдачу именно в апреле месяце в помощи, потому что сейчас идет как раз вот именно этот момент. И если у нас пенсионеры получали от 65, то сейчас речь ведется от 60. Также пытаются добавить другие категории, то есть есть двиги в этом направлении. Ну и, и к сожалению, сейчас выдача прошла очень тяжело, вот именно в марте месяце, мы в апреле еще довыдавали ее. С этим тоже связано. Поэтому будет следующая гуманитарная помощь привезена в первых числах мая. Спасибо вам за да, вашу работу для переселенцев, для города. И мы спросим теперь Анну Савченко, чем занимается ваша организация «Славянская мрия». Красивое название. Да, ну, в общем у нас мечта это была давно, еще до войны. А когда мы вернулись после войны, мы решили, что нужно действовать. У нас собрались как бы несколько человек инициативной группы. И ландшафтный дизайнер Ольга Авраменко сделала нам бесплатно такой проект. И осенью мы работали, зимой мы собирали все идеи, которые ну, как бы нам подсказывали, мы со всех людей собирали. И теперь мы начинаем уже вплотную. Нам завозят граншлаг, мы находим как бы людей, которые не безразличны, которые любят Славянск и хотят не ради пиара, а просто потому, что мы любим свой город, и поэтому мы это делаем. И что у вас вот в этом проекте? Деревья, площадки. Что да, там? мы хотим детские площадки обязательно, спортплощадки, чтобы были. Потому что ну, как бы дети, это вообще-то наше ну, как бы будущее. Здоровье нации это очень важно. И поэтому у нас как бы много здесь всего. И хотим как бы сделать в народном стиле такую площадку. Детские площадки, спортплощадка, спортплощадки и много насаждений очень будет. Чтобы была такая зеленая зона, где могли бы прийти и просто прогуляться. Рядом автовокзал. Люди приезжают, а у нас. А вы уже это как-то утвердили с Да, мы архитектором. утвердили. Да, у нас есть погоджина. Архитектор утвердил. Теперь все коммуникации мы будем как бы смотреть, чтобы, ну, Горгаз, Горводоканал, чтобы мы нигде ничего не нарушили. Все это будет как бы согласовано со всеми. Я так понимаю, что главная, скажем так, работа это как раз. Там же дорожки уже есть, да? Ну, есть, но они уже как бы заросли. Мы чистим, там очень много поросли, очень много, потому что там ну, давно никто ничего не делал. То есть главное расчистить, восстановить то, что было, и уже по восстановленному посадить, насадить да. и где-то поставить э, какие-то детские вот эти вот площадки. Площадки, лавочки, да, мы хотим там тоже, там лавочки остались как бы кирпичные, теперь нам нужно положить. Ну, в общем, как бы все будем восстанавливать. И хотим, чтобы он был очень красивый. Спасибо. Значит, ну и ко всем вам вопрос. Вот вы объединились в одну ассоциацию общественных организаций, да? Вот что это вам дало? Что это вам дает ваше объединение? Мы, если ответить более полно, то это первое, это координация наших совместных движений, то есть мы уже не делаем то, что распределение сил, так сказать, и мы у нас максимально, мы достигаем эффекта. Как бы. Это самое первое, наверное, и самое важное. Вот. И плюс консолидация общества, то есть это пример для наших горожан, что объединяться можно, можно делать хорошие дела совершенно бесплатно. и не не, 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 ожидая каких-то дивидендов от нашего государства, можно делать своими руками. А сколько людей в ваших организациях? Ну, в целом, где-то, если взять, это до 100 человек. Есть, есть пассивные, есть активные. Как бы мы не отсеиваем людей, мы принимаем наши, в наше объединение, в наши организации всех желающих. У нас есть, допустим, ВИЧ, да, мы немножко не согласны с конструктивом, который там есть. То есть хотелось бы, чтобы ВИЧ было немножко в другой модели. Вот, мы их предлагали, и в будущем мы, наверное, пытаемся, будем создавать новую площадку, на которой можно будет более конструктивно общаться. Мы сейчас над этим работаем все совместно. Мне очень понравилось вот, в вашем разговоре, в нашем в общем, слово «консолидация». Вот хотелось бы, конечно, чтобы больше было работы на то, чтобы наше общество не раз слаивать и а наоборот объединять вот, насколько у вас вот есть для ваших ваших программах вот, это вот пункт объединения вообще вот всех людей вот, независимо от возраста независимо от каких-то ну, проблем работа не только с переселенцами а работа вообще с громадой вот славянского. Вот. Частично вот у вас я вижу это. Я думаю, благодаря таким проектам, которые вот э, девчонки делают, э, мы ассоциации стараемся воплотить в реальности и друг друга помогают. То есть это, во-первых, будет пример хороший и результат будет. Только тогда я считаю, будут э, люди верить нам и мы будем показывать пример. Мы просто хотим показать, что это все реально. Это это и есть консолидация в конце концов общества. Часто люди говорят об спасибо. Довольно часто, допустим, мне бывают целые дни, когда звонят люди, переселенцы и благодарят за то, что мы есть. Ну и какая главная ваша вот теперь перед вами стоит ну, программа минимум вот на сегодняшний день? И какая задача? Вы знаете, очень тяжело прогнозировать ну, вот, на, на день свой график, потому что ну, часто меняется в зависимости просто от просьб, которые поступают от, от переселенцев, от граждан города, поэтому иногда мы вынуждены как бы менять свой график, но в целом, как бы, мы сейчас сосредоточены на парке, допустим, у каждого, у каждого из нашего общественного объединения есть свои задачи. У девчонок, допустим, своя задача, и как бы, мы уже встречаемся там раз в неделю и обсуждаем, чем кто кому может помочь. Тогда у вас сейчас уникальная возможность пригласить наших граждан присоединиться к вам. Вот кому, когда, где, пожалуйста, скажите. В пятницу в 4 часа у нас будут происходить сборы со след... с этой недели и следующих в исполкоме на первом этаже в... в зале голосования. Приходите, пожалуйста, мы будем стараться вам помочь. Возможно, мы совместно сможем кому-то помочь или покажем пример, как, как можно эффективно строить наш город. Ну а мы всех желающих приглашаем в нашу мечту. И хотим сказать, что каждую субботу и воскресенье с 12 до 3 мы собираемся, работаем, у нас есть инструмент, у нас есть желание, всех, пожалуйста, присоединяйтесь. Можно. Присоединяйтесь. И хотелось бы добавить в субботу мы будем проводить, если нам снова погода не помешает, будем проводить очередной субботник в, в парке. Он будет начинаться с 10 часов утра, будет у нас музыка, будем мы угощать чаем людей, которые придут потрудиться. То есть будет весело, приходите, пожалуйста. Ну, я так понимаю, что в следующую субботу и пятницу люди могут встать с утра и добросовестно протрудиться до позднего вечера на благо нашего города. Mm. Что, в общем -то, потом так классно, что после В общем -то, этого вообще. Э, но ничто так не объединяет, как общий труд. Да. И это, наверное, правильно. Mm -hmm. Большое вам спасибо, что вы к нам пришли, что вы занимаетесь этим трудом. А всех я тоже присоединяюсь к нашим гостям и приглашаю всех присоединиться к ним и хоть немножко своего труда отдать на благо нашего города. Спасибо, до свидания.